Могу ли я вам что-нибудь предложить? Хочу на море. У нас есть чай, может быть, кофе? Не, хочу на море. Здравствуйте, глубокослав. Меня зовут Константин, я ваш доктор. Пойдемте на прием. 80% россиян не проводят регулярный профосмотр с целью выявления стоматологических заболеваний на ранних стадиях, что приводит к серьезным последствиям в полости рта и как следствие к дорогостоящему лечению. Не пропускай профосмотр и летай на море.